Всем привет! Сегодня я покажу, как сделать охранника из игры в кальмара. Нам понадобится яблоко, деловой костюм и нимб. Костюм красим в красный цвет. И еще надо убрать у яблока лист. Потом берем кефир, красим ее в черный и немного делаем побольше. У кефира надо убрать коллизию и делаем, чтобы она была прозрачная. Берем нимб, делаем немного меньше. У нимба убираем коллизию и делаем, чтобы она была прозрачной. Надо яблоко поставить на последний план, кефиру на средний план, а нимб на первый.